Все, эту часть мы собрали. Теперь мне надо... Сейчас у меня уже подшипники на своем месте. Сейчас подбираем сюда шайбочки такие регулировочные. Ага. На нос себе одень. Маленькую. Чтобы она у нас не выпадала. Прилепли. Тоже нормально стало. Так. Теперь берем эту. Сразу обмажем с двух сторон. Так, теперь как она у нас одевается? У нас одевается вот так. Шлеп. Так. Вытираем руки. Руки вытираем, руки. Так, это несущая часть самолета. То можно и эти плоские закрутить. Все. Так, гайку наживили. Так, ну что, теперь переходим до генератора. Так, берем магнитик, устанавливаем здесь шпоночку. Тык-тык-тык. Есть. Ставим болтичек. Зажимаем его. Все. Так, и теперь ставим генератор. Здесь его неправильно не поставишь. Так ставишь, болты не сходятся. Так ставишь, тоже не сходятся. Так не сходится. О, так сходится. И все. Сейчас мы его усадили. Все, не трет. Так. Можно сразу и зажигание выставить. Это уже, наверное, в следующем выпуске будет первый запуск моего новособранного двигателя. Так, теперь опа. Кручу эту хуйню. Со штангенциркулем удобней. Берем туда, пихаем и прокручиваем. Вот как должен двигатель крутиться. От руки. Он даже коробка крутится. Теперь возвращаем назад. Сколько у нас тут вышло? 20 с половиной. Раз, два. И теперь докручиваем, пока не упрется. Так, так, так. Опа. Начала. А хуй его знает. Привет. Привет. О. Ты что, зажигание выставляешь? Да. Да ты что? 21. Сейчас
назад. 21 это значит у нас 23. Где-то так. И смотрим. Там должен бути розрив. Ну, що там в тебе, кулачки? А я-то знаю. Какие нахер кулачки в Минском? А що там у них зараз? Здесь бесконтактная. Здесь, Безконтактне? Здесь этот датчик холла. Датчик чого? Холла. Ну ладно, зажми, потім покажеш мені. Ну, дупу розвернеш. Что, в Минске их никогда не было. Було. У мене були кулачки. Что за модель? Ну, два камішка. 23. Два камішка, між ними зазор. І в МТшки так само. Минских никогда не было. Ты что за модель ты такую находишь? Старий. Так, где-то тут. О, примерно так. Кулачки у мене були, блядь. Де оти. Чи ти взяв в Мінську? Ну старі, блядь, бать. Только там М101 что ли какой-то? Ні, Это не, видно, блядь. не МВЗшный. Ну не было их. Ну як це не було? Да не было просто. Это все, парни, это все, это какая-то... Это все, вы представляете? Это все грибы. Це йдеш усе ж. У Ось всіх ж ма- з цим у всіх пепсиком макак- йдеш. И смотри, вот эта вот хуйня, если, это аккумулятор нужен. Це генератор вважається. Не, в кулачках, значит, нужен аккумулятор. Ні, Не? ні. На кулачках без аккумулятора? Без акумулятора. Ну, то в правому бачке в тебе стоїть. А в Минске Вот нет хуйня. такого. Ну, в Мінську, в старому. Ну, то алюмінієва така хуйня. Як він там називається? Ну, то сцепление в тебе. Вот это я знаю, шарик еще надо найти. Ти ж проїбав? Туда кинуть. Проїбав? Да нет, его здесь и не было еще. А це що, чужий якийсь мотор? Это мое третье. А де ти його намалював? За 1000 гривен взял. Чуть-чуть положился. Плюс у меня запчасти были. Шарик туда бульк. Здесь классный сальник. Еще новенький. Ну, да ще її запхнуть туди. О, Точно не вилетить уже. все. А здесь в этой крышке, охуеть. Сальник, этот шарик есть и не выпадает. Мне на том выпадает. Так, дальше мне что надо? Проводку и пружинку для сцепления. Проводка, а де ж тут ця дирка, де виводиться? О, я щось. А, понял. А це буде третій. Это светлый. Це третій. От так. Два сюда. Короче, окей, Google, да и все. Сейчас быстро Правильно. разберемся. Так, пока мне там телефон нас выносит, берем, смотрим и, Цей сюди. ну да, Ну наживи його. сначала сюда пихнем, а потом посмотрим, как правильно. Ну да. Ну ти ж його не будеш заводити. Так, А навіть якщо заведеш, нічого страшного. не сейчас же заводить, он Ну не да. заведется. Еще карбюратор не стоит. Так, накрываем. Видишь, не хоть. Фу, блядь, они шуки. Шпильки, блядь, китайские. Чем бы вот ебальник ему открыть? Давай по новой, Миша, все хуйня. А, да подожди, да. Это же деревяшка. О, С помощью Ебали. китайской матери какой-то. ебались, блядь. Так, теперь эту. Да? Не все деревяшек. Выключи Плюс. лишнее. Нормально. 6 сантиметр цієї хуйні. А что, не поднимается? Вообще-то Ну, должен заслонка же должна ж піднятися. и прокрутиться. Ну ладно, все. С двигателем разобрался. Теперь заткнуть ему Глотку, сурло. дупло. Ну, карбюратор, мать ее. Карбюратор же закрыт. Все, следующее видео будем запускать. Заебись.
Четко. Получается Надо у вас действительно. Умеете, могете просто. Блядь, тяжелый, сука. Ножки, рожки не вы приделать, потому что все равно снимать его надо. Заводной только потом. Убираем инструмент. Лишние запчасти. Сюда, сразу. Инструмент к себе в инструмент. Так, это нахуй. Ты завтра дома? Да, вот так в воскресенье куда? І я откуда знаю. І щось присниться, ти десь упиздиш.